Доброе утро! С вами говорит будильник. Мне надоело звенеть каждое утро, и поэтому с сегодняшнего дня я в отпуске улетаю на Канары, а вы остаетесь здесь. Будете нюхать дожди, осеннюю слякоть, пусть вас заморозит, вы простудитесь, а я буду отдыхать. До свидания! Счастливого пути, чтобы вам утро было добрым! Я это не засняла. Придется дом падать, наверное. Куда заходишь-то? Кто там? Кто? Ой, хватит, наверное, хлопать. Надо ложиться. Нет, нельзя. Мне бай-бай надо, головку вала больно. Нет, нельзя. Ой, головку больно, Вава. Ой, Вава, головку, Вава. Не хлопают руки уже, не хлопают. Все, отхлопаются. Отхлопаются, все.